Вітаю вас! Це програма Тема Дня на Уніан у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб і сьогодні у нас в гостях народний депутат, заступник голови міжвідомчої робочої групи Кабміну з питань відшкодування збитків, завданих тимчасовою окупацією частини території України Георгій Логвінський. Добрий день, Доброго дня, дякую що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про місяць блокади Криму. Що ж, які головні цілі ставили для себе активісти, розпочинаючи блокаду Криму, і яких з них вже вдалося досягти? Большое спасибо за вопрос. Основные задачи являлись, безусловно, политические. Было пять требований освободить лиц, которые находятся под стражей в Крыму, пустить миссии, дать возможность работать в СМИ и другие. Соответственно, на сегодняшний день Российская Федерация и незаконная власть в Крыму не спешит с выполнением своих требований, но мы будем дальше настаивать. Вторая задача, безусловно, нам нужно было решить сложившиеся непростые ситуации. В частности, например, надо давать должность, что на сегодняшний день мост в Керчи строится украинскими стройматериалами, украинскими компаниями, украинскими инженерами. И у нас нет законного правового механизма сказать, что вот именно этот щемень или именно эта балка не должна туда ехать. И отслеживать это невозможно. Поэтому это очень неприятные факты, которые требовали разбирательства. Также могу подчеркнуть, что таким же образом и поставляются продукты питания. Продукты питания идут прямо из Украины, прямо в военные части. Получается, мы поставляем продукты армии агрессора, которые незаконно находятся там. И также очень важно подчеркнуть, что технически Украинские компании не могут поставлять крымским компаниям товары, потому что крымским компаниям мы не признаем. И разработаны некие схемы, как ставятся подставные компании, груз выходит на нейтральную территорию, так называемую, а потом документы в процессе меняются на фальшивые. И это распространенная схема. Мы тоже говорим о том, что государство должно было реагировать на подобные вещи. Не может управлять границей фактически иллюстрированный бывший начальник таможни, кум Человека, который находится в розыске господина Калетника, некто господин Балюк, он был иллюстрированный начальник таможни Херсона, но до сих пор управляет всеми задачами на территории именно границы, так как его сотрудники дальше работают и там процветает коррупция. Виктория, законодательство уже месяц. Что удалось за этот час налагодить это блокирование поставок? Безусловно, но я не слышал ни одного практически случая, где э, грузы масштаба коммерческого проходили в Крым. Мы слышали о каких-то случаях в обход через Россию, мы слышали об случаях, когда заходило морем. Такие случаи были, мы не можем блокировать все. Но мы отслеживаем и дадим тоже соответствующую юридическую оценку и уголовно-правовую защиту. Как выглядит, в принципе, процесс блокування на разе? А это только сухопутный кордон? Как расположены блокпосты? Расскажите. Понятие блокады это не является исключительным перекрытием дорог. Мы э, говорим о том, что на карте взаимоотношения с Российской Федерацией мы должны ставить максимальное количество козырей. То есть мы понимаем, что Россия Крым не сможет функционировать без поставки товаров с Украины. Это факт. Уже цены поднялись. Более того, как только э, зимний период начнет более сильный, войдет в более сильную фазу, то будет и перекрытые морской, э, морские поставки. Но нам говорят, что, что подождите, если вы сделаете это, мы вам отключим электроэнергию. Говорят, нет, нет, так давайте мы все-таки будем аккуратны. А если вы сделаете то, мы вам сделаем это. Давайте все-таки, Украина, говорит, имела свои козыря, сказать, мы вам перекрыли. Если вы нам отключите электричество, мы заблокируем ваши банки. Если вы нам э, сделаете следующую какую-то неприятность, то мы сделаем такие-то, такие-то мировые сообщества. То есть мы должны продвигаться и показывать, что мы сильный игрок. В реальности менталитет российский он достаточно тюремный если тебя не уважают и не видят что ты можешь что-то сделать то безусловно они с тобой не будет считаться поэтому перекрытие дорог это является одной из фаз у нас есть блокады финансовые блокады это работа с теми банками которые находятся в крыму аресты их активов имущество курс счетов у нас существует методы политической блокады, это санкции Европы, это в том числе и блокада э, транспортная, морская. На сегодняшний день за незаконные в пересечении границы с оккупированной территорией задержано 10 кораблей, арестовано 4, и мы продолжаем охотиться за нарушителями и будем дальше как блокировать и защищать территориальную целостность а Украины. А как считаю энергетической блокады? Чего она можно взагалі, что будет она? Мы на ней настаиваем. Безусловно, это вот одна из тех Непростых ситуаций, когда Российская Федерация информирует о том, что в случае, если мы перекроем им электричество на Крым, то в таком случае они перекроют поставки электроэнергии в другие области Украины, где Россия сама поставляет. Так были построены сети, что Украина самостоятельно не могла, не может закрыться от Российской Федерации. Они запутаны в том числе и с Молдовой, в том числе и с Приднестровьем. То есть, когда строились эти сети, строились как Советский Союз. Но мы настаиваем о том, что если мы называем вещи своими именами, а у нас идет война, то в военных действиях, конечно, каждое лицо может чем-то пострадать. Возможно, кто-то... Сегодня люди идут в АТО, защищают территориальную целостность, рискуют жизнью, погибают. Ну, можна, наверное, в этой ситуації все-таки найти какие-то рамки, где можна где-то пострадать ради возврата под контроль своей территории. Дивіться, а як щодо закону про вільну економічну зону? Це була одна з обіцянок центральної влади. Чому досі не відмінили цей закон? Чому цього досі не сталося? Розкажіть. На перш на даний момент не было парламента. Во-вторых, это не является таким простым вопросом. Я объясню, почему. Основные претензии закона о свободной экономической зоне является его существование априори. Потому что он был построен по следующим терминам. Был взят термин, который существует в налоговом законодательстве под названием «свободная экономическая зона». И как оптимальный был применен к взаимоотношениям с Крымом. Что это значит? Ну, теперь, по согласно этого закона, крымчане не должны сдавать отчеты. Они могут работать в ну, налоговые или другие органы. Они могут работать в другой валюте, например, и не, должны, не являются нарушителями. Это так называемый термин нерезидента. Но априори применить термин свободной экономической зоны было неправильно, потому что свободная экономическая зона створивается с целью развитие экономических взаимоотношений, поддержки бизнеса. Мы что, развиваем экономические отношения в Крыму для агрессора? То есть мы, применение оно было неправильно. Вместе с этим в самом законе существуют нормы, которые для нас являются обязательными такие как, например, административная граница. Как только отменим закон, мы автоматически отменяем саму административную границу, и тогда ее просто нету. Поэтому создана специальная группа из представителей администрации президента, депутатов, комитета по правам человека. Мы работаем над этим проектом для того, чтобы не ущемить права граждан на сегодняшний день, вместе с этим ограничить все лоббистские и экономические взаимоотношения с оккупированной территорией, как мы это, этого добиваемся. да кто из местных жителей не с ситуацией, с чем это связано, почему не вдоволен, Ну, смотрите, безусловно, Крым достаточно экономически интересная территория. Она... В России вообще, например, цены на продукты питания на порядок выше. Многие приспособились зарабатывать на проблемах. Но на каких проблемах они зарабатывают деньги? Давайте называть вещи сегодня своими именами. В Крыму остались заложники, напрямую люди. Есть те, которые боятся сказать, что они заложники и ведут нейтральный образ жизни. А есть те, как крымские татары, которые воюют за свою независимость, за свою родину, Украину. И те, кто активный, но он не сможет прожить свободно в Крыму. Я приводил уже на пресс-конференции примера с Ахтемом Чегосом, это замглавы Меджлиса крымско-татарского народа. Мы с ним встречались в Киеве, обсуждали, и мы информировали о том, что он может быть арестован в случае въезда. И он, зная о том, что он будет арестован, сказал: я все равно еду в Крым, я не могу сбежать от своего народа, я должен его поддерживать. И он въехал и прямо на админгранице его задержали, арестовали, находится под, под стражей. Соответственно, вот это цена экономических отношений. Но те люди, которые занимаются бизнесом, таксисты, которые возят туда людей, поставщики товаров, говорят, контрабандисты, как-то. Ну, кто-то не, не обязательно. Я понимаю, в том числе, тех людей, которые занимались там бизнесом. Есть заводы, они строили в Крыму, они платили налоги. Их государство должно было защитить. И в нужный момент государство их не защитило. Соответственно, в данном случае люди говорят, подождите, ну почему я должен закрывать бизнес? Это уже совесть человека. Хочет закрыл, хочет передал, ушел. Каждый себя принимает. Но я понимаю тех, кто там работает в том числе. Но среди общего числа лиц, Существуют и такие, которые действительно используют. Это как бизнес, наживаются поднятием цены, работой в Крыму и дополнительным заработком. Это непропустимо. Дивите, а чьи места во на Херсонщине как-то в борьбе с контрабандой? Ось. Тут Например. есть две аспекты. Если мы говорим об уровне Кабинета министров Украины, то вы должны понимать, что блокада не могла быть пройти несогласованно с государством Украины. Де-факто там находится милиция, де-факто там находятся органы разные, там, и налоговые, и таможенные службы. И, безусловно, они содействовали желанию народа провести акцию, мирную акцию, подчеркиваю, в форме блокады. Когда мы говорим о конкретных сотрудниках, то, безусловно, на самой границе не могу сказать, что есть порядок. На Херсонской таможне был некий начальник таможни по фамилии Балюк. Он десятки лет возглавлял эту таможню, после чего был иллюстрированный. Он является родственником господина Калетника, и он управляет этим бизнесом. Все его люди находятся и в пограничной службе, и в таможне, во всех смежных органах. И они вот устраивают всю эту процедуру, где фактически чуть ли не типография находится нейтральной, стороне, и там они печатают другие фальшивые документы. Поэтому, безусловно, эти лица тоже очень ударовались. У них бизнес выходит из-под рук. Ще початку... А реальність і під ног. Ще на початку блокади Мустафа Джумільов говорив, що блокада триватиме від місяця до півроку. Ось місяць пройшов, чи готові, чи готові активісти зимувати на На Сьогоднішній день блокада працює, вона виконує свої функції. Люди, які там знаходяться, не виконують свої функції. Що Поэтому... побільшило людей на адмінкордоні? Я не можу вам сказати, що більше чи менше. Достатньо. Достатньо. Мы надеемся какое-то законодательное регулирование. Мы общаемся с правозащитниками. Существуют разные мнения по поводу блокады. Существуют те, которые считают, что блокада должна быть частичная или адресная. Существуют такие мнения. Существ... Мы их все слышим. Надеюсь, что мы сможем найти общую правильную позицию. Каким чином и когда Украина сможет использовать все эти факты порушения админкордона в Крыму? Ну, первое и самое главное для нас – то, что правоохранительная система должна работать. Второе – мы очень надеемся, что власти в Крыму, они все-таки услышат политические требования, и мы надеемся увидеть и свободную прессу, и международные миссии, и на свободе наших граждан, наших героев, которых они арестовывают, содержат. Мы очень надеемся, что это будет в ближайшее время. Мы будем продолжать любые формы санкций, любые формы законных уголовных преследований в отношении лиц, которые нарушают права наших граждан. Как следствие, надеемся, что все-таки как-то будет понимание. Безусловно, сегодня стало известно у нас, в том числе на комитете, мы подавали вопрос о том, что Рифат Чубаров, 11, в из числе Риднеров, глава Межлица Крымско-Татарского народа, а в отношении его избраны меры пресечения содержания под стражей в Крыму. Открыто уголовное дело, идет здесь. Это абсолютно не красит ни Россию, ни крымскую власть. Будем бороться, у нас есть международные правовые механизмы, международные иски, санкции. Будем продолжать работать. Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був народний депутат, заступник голови міжвідомчої робочої групи Кабміну з питань відшкодування збитків, завданих тимчасовою окупацією частини території України Георгій Логвінський. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма Тема дня до наступних зустрічей.